Сегодня я купил кабель Type-C. USB на Type-C. Торговая марка Hokko. Fast Charging Cable. Премиум продукт. X1. 1 метр 3 ампера. Сделано в Китае. Стоит около 50 гривен. 50 гривен это где-то $20. Обычный кабель белого цвета. Вот такой вот. Стянутый резинкой. Будем пользоваться. Вроде говорят, нормальная торговая марка. Perfect for charging and syncing your device.